Прошло 3 года и загудел ступичный подшипник. Что? Опять? Передний. Причем я менял их все правильно. С помощью приспособления выложил видео в YouTube. Был очень гордый. Но он, зараза, загудел после 30 тысяч. Вопрос, или я купил крутку, или же я на мойке самообслуживание мыл все время и загонял воду туда. И зимой все это заржавело. Ну, сейчас проверим. Вывесили колесо. Такого люфта нету. И такого люфта нету. Но когда я колодки немножко расслабил, разжал. Когда вот... Слышно? Ты. Ближе поднеси мобильник. Что-то там есть. Короче, заводи машинку, Артурик. Послушаем. Мы машинку вот так. Хорошо. Машинку поставили на подставочку, видите? Разгрузили подвесочку. И теперь включаю вторую передачу. Плавненько сцепление отпускай. Слышно, да? Сейчас, секунду. Ложу руку на виток и тоже чувствую вибрацию. Так, выжми сцепление. Так, теперь третью передачу. И без газа отпускай. Плавно. Ну, короче, слышно, да, друзья мои? И на витке чувствуется вибрация. На витке пружины. Все, выжимай. Выключай. Вот так, друзья. Даже если вы сделаете все по технологии, правильными инструментами, постарайтесь, не факт, что запчасть прослужит долго, если она не оригинальная. Или вы неправильно что сделали в обслуживании. Да? Не знаю. Короче, друзья мои, научный консилиум предполагает, гипотезу выдвигает, почему оригинальный фаговский подшипник вышел через 3 года. Вот на задней ступице есть такая крышка, закрывается, да? Ну, сейчас не видно за этими колесами. А на передней ее нету, там болт аж видно, вот. И я сейчас вспомнил, зимой-то езжу на простых колесах, и этот болт весь виден постоянно. И я вот именно последние 3 года у нас эти мойки самообслуживания, я очень так тщательно эти колеса все время вымывал. И возможно, что вот этим мойкой высокого давления я просто загнал туда в эти подшипники воду, и я ездил мало. Ну, зимой там поездил, на рыбалку съездил, машина стоит неделю там. Ну, помыл ее, стоит в гараже. И вот последнюю зиму особенно мало. И вот после последней зимы это все появилось. Она просто, вода туда зашла, я сам виноват. Скорее всего, что деталь оригинальная была. Я все сделал правильно, но мыл машину неправильно и колпачок не поставил. Мыл мойкой высокого давления, загнал туда воду. Я думаю, что это может быть. Вот. Вскрытие покажет. Вскрытие покажет, да. Но это не связано, по-моему, с каким-то там, ну, со шрусом или что в коробку уходит. Вал там нет. Это вот именно по витку пружины я чувствую. И вот сейчас слышно даже. Еще люфта колеса нету, но я слышу, как эти такие. Ближе. Еще поднеси, сынок. Еще так. Так, сдвину рукой сейчас. Вот. Надо будет менять. Так, все.